Я всех любителей вышивки приветствую на своем канале. Меня зовут Елена. В данном видео я хочу показать вам, какие процессы я беру с собой на отдых. Мы с мужем с понедельника наконец-то в отпуске и едем отдыхать на море. И, соответственно, как же без вышивки? Не знаю, конечно, как будет вышиваться, как у меня будут продвигаться работы, это я не знаю, но надеюсь, что все-таки получится повышивать. Беру я два процессика, ничего я не начинаю нового, беру только лишь то, что у меня и так начато. И один из процессов вы уже видите на своем экране, это наборчик от Joy Sunday, называется «Снегири». В свое время я данный наборчик выиграла на канале у Танечки, канал Татьяна Стич. Это был 2017 год, зима, январь, наверное, а в феврале я этот наборчик получила. Вот. И я сразу же, как только получила данный набор, я его начала отшивать, но по сей день, как вы видите, работа не завершена. Дело в том, что я вышивала зеленую деревеньку от Даме. Этот процесс меня поглотил полностью. Я ничего более не вышивала, посвящала все свое свободное время только лишь деревеньке. Уже деревенька отшита. Видео на канале о готовой работе у меня есть. Будет подсказочка в правом верхнем углу экрана. Также оставлю ссылку в описании к видео. У кого есть желание посмотреть, кто не видел, пройдите, посмотрите. Вот. Ну, а другие процессы, которые у меня начаты, лежали в сторонке. Ну, а сейчас я буду, конечно же, возвращаться отшивать их. И это замечательный повод вернуться к отшиву, взять их на отдых. Так как тот наборчик, который я начала, основной мой процесс, это Риолис, Москва, собор Василия Блаженного. Я эту работу отшиваю на станке, и, соответственно, станок я с собой-то не потяну. Ну, а как раз два процессика, которые у меня лежали в сторонке, поедут со мной, и я буду их вышивать. Посмотрю, буду заниматься лишь снегиречками, или же буду чередовать, или же снегиречку я благополучно завершу и приступлю к отшиву второго процесса. Это будет уже видно чуть попозже, как у меня будет все происходить. Ну а сейчас как раз я вам покажу, какие процессы со мной едут, как они организованы и сколько у меня уже на них отшито. Это наборчик от Joy Sunday, Снегири, повторюсь. Отшивается на конве с нанесенным рисунком 14 каунта в 2 сложения крестом. Также тут смешанная техника, будет вышиваться и бисером. И размер 46 на 36 сантиметров. Единственное, я не знаю, это размер всей канвы или самого сюжета, я не замеряла. В наборе есть также бисер. Бисер был вложен вот такой вот прозрачный, переливается, он очень красивый. Но да, это китайский бисер, он не очень-то идеальный. Но, девочки, я хочу бисер заменить на белый непрозрачный, а данный бисер оставлю, ну, может быть, когда-то куда-то применю. Также было две иголочки, одна гобеленовая, вторая для вышивки бисером. Она у меня лежит в упаковочке от набора. И есть схема глянцевая, но вы только посмотрите, какая она крупная, четкая. И, в принципе, я к глянцевым схемам отношусь спокойно. Да, если есть возможность отсканировать и вышивать по просто обычной бумажной схеме, то я это сделаю. Если же такой возможности нет, я буду вышивать на глянцевой схеме, зачеркивать никаких проблем не вижу. Схема цветосимвольная, крупная, все четко видно, но так как у меня на конве нанесен рисунок, я вышиваю по нанесенному рисунку. Ну и давайте же посмотрим, как у меня организован данный процесс и сколько у меня уже отшито. Я данную работу отшиваю на пяльцах от Нурге. Вообще я, конечно, любитель станочка, но дело в том, что данные пяльца мне понравились. Понравились своей натяжкой. Натяжка получается барабанная. Запяливать канву в данной пяльце также очень
приятно и удобно. Держу я их таким вот образом. И, конечно, у меня есть двое пялец от Нурге. Это 19,5 диаметром. И есть диаметром поменьше, 12,6 сантиметром. Вот, конечно, хотелось бы еще парочку. Еще одни, допустим, такого размера и чуть поменьше. У Нурге есть совсем манюньки, там 5-сантиметровые. Но на данный момент они мне не нужны, хотя можно было бы, в принципе, и прикупить, хай бы лежали. Ну, а вдруг понадобились бы куда, да? Вот, буду вышивать на таких вот пяльцах. Никогда я работу не оставляю натянутые на пяльцы, даже если до завтра. Я снимаю, поэтому и показываю вам, в принципе, работу натянутую не на пяльцы, а все отдельно. Ниточки у меня организованы на органайзер пака. Я данный органайзер просто обожаю. 40 цветов в работе. Нитки мне нравятся, мягенькие, укладываются замечательно. Пушатся, но пушится уже самый кончик, когда и так уже ниточку уже закрепляешь и выбрасываешь. Я иголочки вот таким вот образом паркую прямо в органайзер. Конечно, просто вот втыкать мне жалко. Я их завожу под пластик и никуда они не деваются. Есть у меня иголочки на каждый цвет, только вот смотрю, почему-то нету тут одной иголочки. Интересно. Ну, ладно. Значит, вставлю. Конечно, когда я этот процесс брала на природу, куда-то, куда мы ехали буквально на один денечек, я не брала с собой игольницу с иглами, но так как я сейчас еду уж не на один день, мы едем на 10 дней, то, соответственно, я возьму, конечно же, игольницу, так как крайне редко, но, конечно, такие моменты бывают, когда иголочки ломаются. Вот. Ну, это, конечно, крайне редко, но такое бывает. Вот. Ну, конечно же, вот такая вот красота. Имеется нитки очень приятные, замечательные цвета. Буду пользоваться, вышивать. Этот органайзер мне очень нравится, очень. Так, ну и давайте же посмотрим, сколько у меня уже отшито. Я покажу с изнанки. Так, канвушка не глажена. Гладить я ее не могу, так как нанесенный рисунок. Покажу с изнаночки. И вот мой результат. Вот сколько мне нужно отшить. Уголочек. И как знать, может быть, я работу все-таки завершу. Как знать, девчонки. Ведь не так уж и много осталось, да, и вышить. Так, вот мой результат на сегодняшний день. Вы только посмотрите, какие два упитанных красавца у меня уже имеются. И вот этот вот уголок мне нужно вышить. Ну, будем потихонечку вышивать, продвигать. И я надеюсь, что я завершу данную работу. Конечно, о том, что прям полностью завершу, речи быть не может, так как на данной работе также будет вышиваться бисером. И я буду бисером вышивать лишь тогда, когда работа будет постирана. Поэтому полное завершение уж будет дома. Ну, а на отдыхе я надеюсь, что выполню данный участочек, закончу и все. Приеду домой, постираю, прищу бисер, и у меня будет готовая работа. Но вот такой вот результат у меня есть на данный момент. Мне очень нравится, что и как получается. Конечно, когда канва постирается, все это уйдет. Канвушка уже, конечно, тоже загрязнилась. О чем говорить, да, больше 2 лет в работе. Поэтому, конечно, когда она постирается, краска уйдет, не будет просвечивать через ниточки, то будет вообще шик и блеск. Ну, мне все нравится. Так, ну и давайте же пройдем ко второму процессу. Покажу вам, какая еще работа со мной едет, так как я беру не только снегирей. Ну, девочки, возможно, мне захочется работы чередовать.
Может быть, я так оперативненько снегирей вышью и дальше что, сидеть, куковать? Конечно же, нет. Так, снегирёчков мы сложили. Конечно же, нет, будем что-то еще вышивать. А что еще вышивать? Сейчас я вам покажу. Данный процесс у меня организован вот такую папочку. Организовывала я как рабочий процесс, но, к сожалению, на работе сейчас такая нагрузка, что ни о какой вышивке и речи быть не может. Один денек я чуть-чуть поковыряла данную вышивку, и на этом все и заглохло. Так, это наборчик от Joy Sunday. Ой, девчонки, Dimensions. Это наборчик от Dimensions Gold коллекция Petits. Вы только посмотрите, какая красота, морское путешествие. Вот такой вот парусник. Я думаю, что данный сюжет вышивать на море — это как раз самое оно. Размер 13 на 18 сантиметров. Артикул данного набора 6847. Отшиваться будет на канве 18 каунта. И вы только посмотрите, какая красота должна получиться. Мне очень нравится этот сюжет. Я хотела прикупить данный наборчик, но я выиграла в Инстаграме данный набор. И как только я его получила, конечно, моей радости не было предела. Со временем я решила все-таки организовать рабочий процесс. И взяла данный процессик, данный наборчик. Но, еще раз повторюсь, нагрузка на работе большая, и данная затея у меня не получилась. Так, давайте же посмотрим, что у меня имеется в этой папочке. В этой папочке также у меня лежит инструкция, лежит схема. Но я вышиваю не по схеме, я скачала схему в формате XSD, оригинальную, и отшивать начала по кросс-стич стаги. Но вот я думаю, что отделочные швы, такие как кординг, бэкстич, я буду вышивать по бумажной схеме. Также тут будут и французские узелочки. Вот такая вот красота. Я так планирую. Ну, а там видно будет. Может быть, я и по кросс-стич саге и дальше буду вышивать. И бэкстич, и все остальное. Вот. В оригинальном ключе я сделала вот такие вот пометки, так как в кросс-стич саге были данные номера цветов указаны не в пятизначном варианте, а в четырехзначном. И чтобы не путаться, я уже сразу ручкой я себе отметила. Вот. Так, это схемка. Она у меня также находится в папочке. Дальше что мы достаем? Дальше канвушка. Канву я разметила ниточками. Если бы была белая канва, то разметила бы маркером. Но так как тут канва не белая, то, конечно же, никакого маркера, только разметка нитками. И вот мой результат. Совсем чуть-чуть. Сейчас я возьму ножнички. Вот тут вот уголочек я отшила полукрест в одно сложение. И вот тут вот. И все. Больше я ничего на этой работе не вышила. Она у меня, можно сказать, в первозданном виде. Поэтому, конечно же, если получится повышивать данный процессик, я буду этому очень и очень рада. Ну, посмотрим, как будет. Буду вышивать я на пяльцах Нурге 12,6 сантиметров диаметром. Работа небольшая, и как раз на данных пяльцах очень будет удобно ее вышивать. И ниточки у меня на органайзерах оригинальных. Вот, две планшеточки и один цвет. Так, фокус. Фокус, еще раз повторяю. О. Один цвет я уже повышивала. Иголочку я припарковала прям в родной органайзер. Есть благо куда. Вот. Ну, так и буду пользоваться. Вышиваю я иголочками 26 номера, так как это канва
18 каунта, она мелкая, и 24 номером это уж большие иглы для данной конвушки. Ниточки длинные, 91 сантиметров. Ну, это довольно-таки удобно. Пополам сложил, и все прекрасно. Вот, данный процессик у меня организован в данную папочку, все очень хорошо сюда помещается, удобненько. Также со мной едет вот такая вот коробочка. В этой коробочке у меня лежат иголочки 26 номера. Также нитевдеватель, есть магнит, есть, конечно же, те иголочки, которые были в наборчиках от Dimensions, кстати, от этого набора. И тут же у меня ножнички. Данную коробочку конфисковала у мужа. Он у кого-то конфисковал, он у меня не курит. Но была его большая ошибка, это то, что он мне показал данную коробку. Ну и представьте, да, мы вышивальщицы, нам такие коробочки, ну, под зарез надо. Они нам крайне нужны, без них никак. И я ее забрала у него. Он сопротивлялся долго, но потом сдался и отдал. Ну и нитевдеватель я беру с собой от Пака. Это мой дорожный нитевдеватель. Я обожаю Пака. Как вы видите, я вообще и органайзер от Пака мне нравится, и нитевдеватель от Пака я люблю. Ну вот, как-то так. Ну вот эти процессы едут со мной на море. Буду вышивать. Вообще посмотрю, как у меня будет проходить с вышивкой дело. Но очень, конечно, хотелось бы повышивать, продвинуть данные работы. Деревеньку я завершила, сейчас буду возвращаться к отшиву данных процессов, которые у меня находятся на стадии отшива, и их нужно вышивать, надо к ним возвращаться. И это хороший повод все-таки начать продвигать данные работы. Ну вот и все. Это все, что я хотела вам рассказать. Хочу пожелать всем шустрой иголочки, ровных крестиков, послушных бисеринок, а также побольше свободного времени на любимое хобби. Прекрасной вам погоды, замечательного отдыха. Спасибо большое за просмотр. Подписывайтесь, впереди будет много чего интересного. На сегодня у меня все. Пока-пока, до скорых встреч.